Эта квартира в сталинском доме была в плачевном состоянии, когда ее приобрела заказчица. Чтобы сделать конфетку, было принято решение обновить все по максимуму. В цветовой гамме проекта мы вдохновлялись сложными оттенками осенних трав, а также отдали предпочтение натуральным фактурам дерева. Архитектуру дома мы подчеркнули анфиладным проходом между спальней, гостиной и кухней. При этом стиль самой квартиры получился довольно эклектичный. Например, в гостиной поселился дагестанский шерстяной ковер, а на потолке винтажная люстра из опала. В итоге пространство получилось очень атмосферным, проверено двумя счастливыми котиками.